Здравствуйте, мои дорогие. Новая песня нахлынула. А, типа в стиле Нирваны. А теперь попробуем ее запустить на русском. Типа русскоязычная Нирвана. Это они поют как бы бредятину, поэтому в их текстах нет смысла. Поэтому вот сейчас мы попробуем спеть это на русском. Это будет так примерно. И я иду вновь, и пылает кровь. Сердце мое бьется опять. Мне наплевать, мне все равно. Я покурил такое говно, и меня штырит вновь. Это есть проблема любовь. Эти трамвай ходит ништяк. Рисы любви упали вот так. О, как это мило. Очень так мило. Вагоны опять стоят с говном. Наверное, там нефть, может, облом. А может, пустые и ждут заправки. И все равно, если нет приправки, кушаю суп, вижу я борщ. Все потому, что я коч. Я клевый перец, такой чувак. Еще немного, Ирка. Ивка. А никого нет, мне все равно. Жизнь фиговая, вот и дерьмо. Рельсы ништяк, шпалы отстой. Камень и нол, камень и хой. В руку беру, кидаю сюжет. Вновь иду, это дуплет и куплет вперед. Я же иду, я идиот, я нирванист, мне похер вообще. Все потому, что слов нет вообще, вообще. Вот мы с вами спели такую типа русскую песню Нирван, типа русский кавер. Прям на ходу. Видите, как просто стать звездой. Жалко, мы не в Америке. Правда, конечно же, я бы уже был вторым Куртом Бэйном. До скорых встреч. Мне кажется, вот эта конструкция не очень надежна, что находится над головой у вагона. Она еще и поскрипывает странно. Хотя ветер еще небольшой. Поэтому не нужно обольщаться новым технологиям. Наверняка они будут не такие клевые, как вот предыдущие. Но нормально Нирвану замутил, да? Счастья, удачи, любви, успеха. Обожаю, когда я вот так вот иду, могу творить такую ерунду. До скорых встреч, пока-пока. Будьте счастливы.